Кто-то из президентов да, спросил, когда мне готовиться к следующим выборам на следующий день после инаугурации. Ему сказали поздно, нужно было готовиться уже вчера. Так вот, и тут то же самое. Мы решили, что подготовку к отчетности надо начинать с нулевого шага, это уже формирование непосредственной команды. И мы сюда писали МА не потому, что МА член команды, потому что мы надеемся и очень рассчитываем на регулярное сотрудничество. Ну и потом я просто прочитаю быстро, наверное, чтобы я понимал, да? Эффективная система коммуникации, апликант партнер согласование единой формы отчетности и документации. То, о чем мы тоже много раз говорили, если форма будет одна и та же, потом нам это в отчете очень пригодится. Оперативная актуализация индикаторов, ну, не думаю, что это у меня такое, но опыт показывает, что постоянно после каждого мероприятия приходится что-то там уточнять, где-то что-то Постоянное администрирование проекта, ежедневное администрирование проекта, сбор подтверждающих документов, потому что только там кажется седьмой день можно отдохнуть, а потом уже... Я вспомнил про Минэкономики уже, когда повешали, написал, ее нужно было где-то там через сбоку, это отдельная наша будет головная боль украинских партнеров. Визибилити, понятно, это с большими знаками лицами. Мониторинг и отчетность в разрезе каждого мероприятия. Я вот очень хочу, чтобы мы сделали где-то опять же про это говорили, что по каждому мероприятию должен быть сформирован отдельный комплект документов, чтобы не потом все это собирать, а по каждому отдельно. Соблюдение условий для передачи имущественных и интеллектуальных прав собственности. У нас большая закупка, которую мы должны передать, там целая куча связанных с этим проблем, это будет отдельный, отдельный огромный пакет документов. Соблюдение, так, сбор технической финансовой и финансовой другой документации, это понятно, но опять же с первого дня. Постоянный аудиторский мониторинг проекта. То есть мы все-таки рассчитываем на сотрудничество с аудитором не только в течение там, тех дней, когда будут готовиться интервью репорт и report, и final репорт, а более рассчитываем на согласование с аудитором на всех этапах, для того, чтобы потом и аудитору было проще, и нам было проще. Формирование согласования отчетности, наверное, пересеклось с первым. И последнее, обеспечение сохранности документации проекта, в том числе назначение ответственного за ну, из-за сохранности, из-за того, чтобы ну, рассказать, что куда, потому что, э, ну, 7 лет это срок очень долгий. Ну, и мы решили, что поскольку мы в конце все это соблюдят, да, э, хорошо отчитаемся, значит, сразу можно готовиться к следующему